Довольно сложно определить рамки возможностей врача-терапевта. Порой кажется, что это врачи-супергерои, ведь к ним можно обратиться с любой проблемой. Особенно сейчас, когда на них возложена такая ответственность, мы без преувеличения можем называть их героями нашего времени. Сегодня мы в гостях у врача-терапевта Крымско-Каринской центральной больницы Хамитовой Зульфии Венеровны. Зульфия Венеровна, здравствуйте. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, почему вы решили стать врачом-терапевтом и как начался ваш путь к врачеванию? Врачом-терапевтом я стала, потому что у нас, так скажем, семейная династия. У меня мама Хасанова Флюра Галимзяновна была врачом-терапевтом. Долгие годы работала у нас в Центральной районной больнице. Многие уже знают ее тоже, особенно люди старшего поколения. Уже с детства я знала, что это за профессия, что она связана с людьми, что она такая беспокойная. Уже с детства видела, как мама работала, как ее ночью забирали на вызова, как у нас люди приходили домой с какой-то медицинской помощью. Она никогда им не отказывала, всегда помогала всем. Ответственно подходила к своему делу? Очень, да. А никогда не возникало у вас сомнений, что вы выбрали неверный путь или можно было пойти другой дорогой? Нет, я уже говорила, что с детства уже у нас и дома книжки такие медицинские были, энциклопедии. Часто я их просматривала. Знала многие лекарственные названия, знала, при каких болезнях эти лекарства применялись. Даже своих сестренок лечила в свое время в детстве. Таким образом, получается, даже детская мечта какая-то воплотилась в реальность. Да, можно так сказать. Зульфия Венеровна, лечебное дело довольно широкая специальность, после окончания которого есть выбор других специальностей. Почему именно терапия? Почему вы решили стать врачом-терапевтом? Терапевт — это специалист широкого профиля, так скажем. В самом начале любой человек обращается к терапевту, и терапевт должен знать все. Он должен исключить хирургию, гинекологию. Терапевт должен знать гастроэнтерологию, кардиологию, пульмонологию, гематологию, то есть все области, и уже принять правильное решение, и уже сам должен направить, например, пациента куда-то, или уже он должен решить его лечить сам. Что было для вас самым интересным во время учебы в университете? И какие-то страхи возникали у вас после того, как от теории вы переходили к практике? Студенческие годы, они самые прекрасные годы для всех, наверное. И мы тоже в мединституте, когда учились, все прекрасное для молодежи тоже и было для нас. Кроме учебы, у нас мы тоже ходили в походы, на различные выставки, на концерты, на дискотеки. То есть мы очень весело проводили время, но основное время все-таки у нас занимала учеба. На первом курсе это анатомка была интересная, где мы препарировали трупы. Это, конечно, после школьной скамьи это было впервые для нас. И в дальнейшем мы учились на клинических кафедрах, уже тесно общались с пациентами, лечили их, диагнозы ставить, и писать истории болезни, вести пациентов. После института я приехала сюда на работу, и вакансии терапевта не было. Я закончила интернатуру в 21-й больнице города Уфы, где мы работали уже именно с врачом. Ты работаешь под его руководством. Практически. Да. И я приехала сюда, здесь не было вакансии терапевта, я устроилась кардиологом на работу. И работая кардиологом, еще мы совмещали работу в терапевтическом отделении, дежурили тоже, ночные дежурства у нас были. То есть большой опыт мы получили уже, когда пришли на работу после института. У нас были такие хорошие наставники, которые всему нас научили. Это, во-первых, моя мама, я скажу, что я с ней советовалась и день, и ночь.
В стационаре Фидая Габидуловна Сарвардинова, тоже очень принципиальный человек. Оказывали поддержку. Да, всегда она тоже учила нас лечить. Якупова Светлана Соборовна была начмед, когда я начинала работать. Тоже очень принципиальный, грамотный специалист. Всегда тоже она всегда помогала. Ну, кроме того, Султангалиев Ильдар Митхатович, Хананова Земфира Евдатовна, Исхаков Аниса Ахметовна, ну и многие другие. Вот все наши коллеги, они всегда вот поддерживали, было как бы наставничество, что ли. То есть ты один на один не оставался уж. И всегда вот помогали, да. Очень здорово. Скажите, пожалуйста, а вот те, кто собирается только встать на этот путь, должны ли обладать какими-то качествами, навыками, чтобы именно быть... Это очень ответственная профессия, и вот насколько важно, чтобы какие-то качества были в человеке, вот, чтобы помогать людям? Ну, главное качество человеколюбие нужно, потому что ты работаешь с людьми. Это вот главное. Ну, чувство сострадания, наверное, да, чувство сострадания, да, участие. Любой врач, он должен быть психологом, он должен успокоить пациента, вселить уверенность, что вот, например, его заболевание лечится, чтобы как бы приверженность к лечению у него была, ну и поддерживать его во время лечения. Зульфия Венеровна, скажите, а каково вообще это быть врачом? Каково нести ответственность за жизнь и здоровье пациента? Ну, врачи, они тоже такие же люди, как все, но вот то, что они должны помогать людям, вот это основное, наверное, в работе врача. Но чтобы помочь людям, во-первых, надо быть грамотным, надо учиться все время, учиться всю жизнь, так скажем, потому что наука, она, тем более медицина, она не стоит на месте. Каждый день какие-то новые открытия, новые методы лечения. И все это нужно знать, новые лекарства внедряются постоянно. И, соответственно, новые болезни постоянно возникают. Да. Еще у меня такой вопрос к вам, хотела узнать, а как часто вообще попадаются у вас, на практике, вернее, встречаются пациенты, которые не выполняют все рекомендации врача, и чем это вообще грозит в дальнейшем? Ну да, иногда приходят такие пациенты, которые, как уже говорили по интернету, поставили себе диагноз, назначили лечение, но почему-то пришли на прием к врачу, мы им назначаем обследование, устанавливаем свой диагноз, назначаем лечение. Мы назначение делаем согласно клинических рекомендаций, которые приняты вот во всем мире. И мы от них не отходим, ведь как везде в мире лечат, так и мы лечим. В основном люди, конечно, следуют советам врача и лечатся, как вот мы назначаем. Но если человек вот не лечится, то, конечно, это чревато различными осложнениями заболевания, а также прогрессированием самого заболевания уже. Даже, наверное, отсроченными, да, какими-то, может быть, в дальнейшем. Скажите, пожалуйста, а можно ли всю ответственность вообще за здоровье пациентов возложить именно на врача? То есть пациент приходит и хочет именно, чтобы врач взял на себя ответственность и уже полностью надеется. Ну нет, конечно. Здоровье человека вот в какой-то доле зависит от его наследственности, так скажем. В какой-то части зависит от образа жизни, который ведет человек. И только часть зависит от уровня здравоохранения, вот, например, в стране, в которой он живет. И, конечно, если вот врач и будет стараться все назначать и как бы просить, чтобы он выполнял все эти рекомендации, лечился, как он назначил. Если пациент не соблюдает обычные нормы жизни, но он курит, там, злоупотребляет алкоголем, там, наркотиками, конечно, никакой пользы от лечения не будет, и здоровье у этого человека только ухудшаться будет. Ну да, в любом случае человек должен брать ответственность за свое здоровье на себя. В первую очередь, да. Да. Это действие, наверное, взрослого человека, прежде всего, отличительная особенность. Работа врача требует большой отдачи.
Вы, наверное, ощущаете на себе это каждый день. Именно психоэмоциональная нагрузка очень большая на вас ложится. Как вы вообще справляетесь ежедневно после окончания рабочего дня? Как готовитесь к началу следующего дня? Потому что насколько вы будете готовы к встрече своих пациентов, насколько вы будете готовы эмоционально, зависит, наверное, также и исход самого лечения. Ну, отдушиной является семья после рабочего дня, которая меня понимает, которая принимает меня такой, какая есть. Конечно же, это природа, которая дает успокоение, путешествия. Ну, также любимое занятие — это сад, огород, кухня. Также занятия спортом. Солнце, воздух и вода. Да, свежий воздух. Вот это все. Ну да. Скажите, пожалуйста, а вообще с какими проблемами чаще обращаются к вам пациенты, как к врачу-терапевту? Ну, пациенты обращаются по поводу своих хронических заболеваний. Это часто ишемическая болезнь сердца, гипертония, наиболее часто встречающиеся заболевания органов дыхания, пищеварения, то есть у всех различные заболевания. Также обращаются по поводу острых респираторных заболеваний в период подъема гриппа, ОРВИ. Ну, также обращаются здоровые пациенты с целью прохождения диспансеризации и профилактического медосмотра. Скажите, а сезонность влияет, я так понимаю, на обострение каких-то заболеваний? А вот в летний период какие заболевания сейчас особо актуальны? Если брать, например, острые респираторные заболевания, у нас раньше сезонность, она прослеживалась как бы в зимний, весенне-зимний, осенне-зимний период. Но сейчас у нас коронавирусная инфекция, пандемия коронавирусной инфекции, и как бы эта сезонность не соблюдается. То есть если в начале, осенью прошлого года мы все думали, что будет еще грипп к коронавирусу, и ждали его, то практически даже гриппа не было, все была коронавирусная инфекция. Да, уже третий год не ослабляет своих позиций, поэтому сейчас, особенно в этот момент, я думаю, очень актуальна тема профилактики вирусных инфекций. И был такой период, когда скупали в аптеках маски, сшили маски. Вот. И сейчас рекомендуют не посещать общественные места, ограничить посещение таких мест, вернее. Вот. Но для большинства это, конечно, является таким ограничением, которое соблюдать очень тяжело. Вот. Что можно вообще, какие профилактические меры можно принять? Главная профилактическая мера — это вакцинация на сегодняшний день. Ну, вакцинация и все-таки другие эпидмероприятия мы тоже все равно не забываем. Это ношение масок обязательно, обработка рук, соблюдение дистанции. Зульфия Венеровна, а обработка рук, постоянная или частая обработка рук антисептиком или частое мытье, это снижает естественный барьер организма? Но если у человека с иммунной системой все в порядке, то нет. Зульфия Венеровна, несмотря на устойчивую жаркую погоду в данный момент, насколько сейчас идет спад коронавирусной инфекции? Актуально ли сейчас прививаться или все-таки этот момент стоит отложить на осень? Сейчас спада коронавирусной инфекции нет. Также люди заболевают коронавирусной инфекцией. Особенно у нас вызывают тревогу люди пожилого возраста, люди с хроническими заболеваниями. Ну, сейчас у нас третья волна, она характеризуется тем, что болеют и молодые люди. То есть уже подвержены боли молодое поколение. Сейчас идет штамм, индийский штамм. Он более агрессивный. Да, он более агрессивный, он более контагиозный. Также высокая температура, резкая слабость. Вот. Очень тяжело болеют пациенты. Также идет поражение легких. Ну, не только поражение легких, но и всех органов системы. Поэтому мы хотим, чтобы люди привились от коронавирусной инфекции и имели какую-то защиту от этого. Есть ли у нас в районе перебои с вакциной? У нас вакцины поступают регулярно,
Если, например, на момент обращения нету вакцины, то мы ставим в лист ожидания и сообщаем, какого числа, к какому времени явиться на вакцинацию. Нужно ли как-то подготавливаться к прививке для того, чтобы провести вакцинацию? Особой подготовки не нужно. Если вы себя хорошо чувствуете, если у вас нет симптомов простуды, нет обострения хронического заболевания, если у вас нет противопоказаний, можно прийти и привиться. Вас осмотрит врач перед тем, как вас вакцинируют. Вы заполните анкеты, согласие, и уже смотря по этому врач решит, делать вам вакцину в данный момент или нет. А насколько нужно ограничивать общение после вакцинации? Или человеку нужно вести такой же образ жизни, как он вел до? Нет, после вакцинации мы сохраняем те же эпидмероприятия, то есть ношение масок обязательно, обработка рук, соблюдение дистанции, не посещать многолюдные места. Места массового скопления. Да, потому что если мы сделали вакцину, это еще не значит, что мы защитились сразу. У нас защитные антитела вырабатываются только через 2 недели. И человек, который вот вышел с прививки, он не защищен. Получается, человек в течение вот этих 2 недель, он еще является организмом уязвимым. Да. Угу. Так, а почему именно какой период между первой и второй вакциной? Мы какой интервал? Мы прививаем вакцины ГАМ-ковид-ВАК. Вот в настоящее время у нас имеется в наличии. Это векторная вакцина, которая вводится с интервалом 21 день. Вот первая кампания мы вводим, это как бы аденовирус, и на нем частички коронавируса. Аденовирус 26-го серотипа, и вот он внедряется как бы в клетку и начинает вырабатывать антитела. И уже организм вот после первой как бы вакцинации где-то на 70% имеет защиту. А если мы сделаем вторую, там уже аденовирус 5-го серотипа, тоже с частичками коронавируса, немножко уже другое действие идет. И защита уже 90% имеется. Через какое время можно проверить наличие антител? Можно проверить через 2 недели после второй вакцинации. Зульфия Венеровна, на сегодняшний день у нас сколько вообще видов вакцин в районе? Мы в районе прививали ГАМ-ковид-ВАК. Вот в основном это у нас идет основная масса. Затем была ИПИВАК-корона и была КОВИ-ВАК вакцина. ИПИВАК-корону мы прививали, когда был поезд здоровья, вот ходил по нашему району. Он основан на как бы пептидах. То есть вот уже этот сам С-белок его как бы раздробили, снова собрали и ввели в организм. И уже на него как бы антитела вырабатываются. Тоже через 21 день он делается. И его мы делали, когда был поезд здоровья, уже сказала. И есть еще вакцина КОВИ-ВАК. Это уже как бы ослабленный вирус сам вводится в организм. Он вводится с разницей в 14 дней вакцинации. Так, а спутник? Больше всего у нас прививается людей спутником ВИ. Это, я уже сказала, векторная вакцина, которая вводится двукратно с разницей в 21 день. А существуют ли какие-то противопоказания? Противопоказанием для вакцинации является беременность, кормление грудью, острые заболевания и обострение хронических заболеваний. Детский возраст до какого? До 18 лет. До 18 лет. Да, дети. Может ли возникнуть ухудшение самочувствия после выполнения прививки? Все люди переносят прививку по-разному. Кто-то вообще никаких симптомов не ощущает. У кого-то возникают боли в области инъекции, может быть отечность в области инъекции, может быть повышение температуры, слабость, недомогание, как гриппоподобный синдром возникает. И какое лечение будет при этом? Обычно эти симптомы проходят в течение 3 дней. Если высокая температура, мы назначаем парацетамол. Обильное питье в это время назначаем. Если какие-то покраснения, боли в месте инъекции, назначаем антигистаминные препараты. Также рекомендуем
не посещать бани, сауны в эти дни и ограничить физические нагрузки. На какой период нужно ограничиться вообще, беречь организм? Еще алкоголь не употреблять. Ну, да. 3 дня вот все-таки основное это. Нужно поберечься для того, чтобы это все максимально комфортно, этот процесс для организма прошел. После вакцинации первым компонентом может ли пациент получить документ, подтверждающий о том, что он прошел вакцинацию? Пациент, который прошел вакцинацию, должен, если он зарегистрирован в госуслугах, ему придет сообщение, то, что он сделал первую вакцинацию. Название вакцины пишется, да, и предоставляется заполнение дневника. 1-й, 2-й, 3-й день заполняется, 7-й, 9-й, там все перечислено. Если он вот это все заполняет, то он может скачать сертификат уже государственного образца, с госуслуг на английском, на русском языке. Ну, и у нас есть люди, которые не пользуются госуслугами. Для них мы даем бумажный вариант, где мы пишем дату первой вакцинации и дату явки на 2-ю вакцинацию, которую он может предъявить по месту требования уже. Да, я думаю, наверное, людям пожилого возраста не совсем будет удобно выходить в интернет и заполнять, поэтому теперь будем знать, что этот документ можно получить непосредственно на месте. Это уже после первой прививки, да, правильно? Уже после первой можем дать. Зульфия Венеровна, я знаю, что вы какой-то период времени своей работы провели именно в красной зоне, непосредственно видели все это своими глазами, работали с тяжело больными пациентами. Расскажите, пожалуйста, насколько это все страшно, потому что хотелось бы именно от вас услышать. Да, вот в течение года я работала в красной зоне, и очень было много заболевших коронавирусной инфекцией. Но коронавирусная инфекция, она начинает протекать так же, как любая вирусная инфекция. И вначале люди думают, что они болеют банальной ОРВИ, так скажем. Когда мы им говорим, что, возможно, у вас коронавирусная инфекция, у вас был контакт с коронавирусной инфекцией, у вас родственники болеют. Вот вначале люди не верили в это. Но когда у них уже развивались осложнения, такие как пневмония, там, дыхательная недостаточность, то уже мы госпитализировали их родственников, и как-то к людям пришло понимание, что это серьезно на самом деле. Ну, конечно, тяжело видеть таких пациентов, которые не могут дышать сами, у которых грудная клетка вздымается постоянно, у них температура не падает, то есть у них их лихорадит, они не могут кушать, у них нарушение желудочно-кишечного тракта. То есть это очень тяжелые больные, им не хватает кислорода, и мы их у многих развивается пневмония, и они госпитализируются. Но сейчас коронавирусная инфекция тоже, она как бы… Сбавляет обороты или Нет, наоборот? она не сбавляет обороты, она с нами, она как бы увеличивается даже. Мне кажется, это теперь уже постоянно будет бок о бок с нами идти. Пока она будет с нами, да, пока мы от нее не избавились, пока нет у нас иммунной прослойки, чтобы мы свободно могли бы без масок ходить, пока мы будем соблюдать все меры защиты, так скажем. То есть обработка рук, ношение масок в общественных местах, это актуальность не теряет на сегодняшний день? Обязательно. Зульфия Венеровна, как вам удалось сохранить себя в этот сложный период? Потому что нахождение именно в этих костюмах, это настолько, это невыносимые, наверное, условия. Как вы вообще сберегли свое здоровье? Мне всегда было интересно, люди, врачи, принимают на себя такой натиск именно, и как им удается сохранить здоровье, как самим не заболеть? Мы работаем в защитных костюмах, обязательно красную зону. Мы все вакцинируемся от всех инфекций, от коронавирусной инфекции. В прошлом году мы вакцинировались от пневмококковой инфекции, от гриппа. Также стараемся поддерживать свой иммунитет, вести здоровый образ жизни, правильно питаться, соблюдать все меры защиты. Это, как уже говорили, дистанцию, ношение масок обязательно.
Зульфия Венеровна, по вашему мнению, хороший врач – это? Продолжите фразу. Ну, это врач, которому я доверяю. И есть ли у вас какие-то рекомендации вашим пациентам? Вашим и вообще в целом? Я хочу сказать жителям нашего района, чтобы они берегли себя и берегли своих близких. Этого можно достичь, если мы создадим какую-то иммунную прослойку среди населения, и тогда распространение коронавирусной инфекции можно будет остановить. Этого мы можем добиться только вакцинацией. Вот я приглашаю на вакцинацию жителей нашего района, особенно пациентов пожилого возраста, особенно больных с хроническими заболеваниями. Зульфия Венеровна, спасибо вам большое за уделенное время. Мы надеемся, что у нас в районе пациенты будут ответственнее относиться к своему здоровью, прислушиваться к вашим советам. А мы пожелаем им всем крепкого здоровья. Сегодня мы говорили о самом важном. Сегодня мы узнали очень много интересного. Мы узнали, как сохранить здоровье, как укрепить иммунитет, как избежать осложнений. И самое главное, наверное, как сохранить оптимизм в это сложное для всех время. Вот. Пожелаем всем крепкого здоровья и до новых встреч. До свидания. До свидания. Будьте здоровы. Спасибо.